И всем привет, с вами Король Боб. Сегодня я вам расскажу, как сделать море, окно, как хотите. Так, берем вот такое вот, пишем. Так, пишем вот такую вот команду. Останавливайте видео и смотрите, какая команда. Будет команда. Так, все, написали. Вот так вот. И у нас получается вот такое вот, типа окошечко. Только оно не вмещается сейчас. Не 100 напишем, а 120. Во. Только жалко, конечно, разработчик не добавит обычное такое окно прозрачное. А то оно... через него можно проходить. Вот в чем минус. Чтобы сделать море, нам тоже нужна такая же команда. Так, берем это вот... Не, лучше... Возьмите, чтобы сделать море, конечно, как хотите. Можете тут текст, а можете тут, как хотите. Ой, не 120, а тут уже можно написать цифру побольше, 20 тысяч. 20 тысяч, например, и вот такое вот море. Если его кинуть... Ой, если... Ой. Я случайно. Так, чё? Я еще знаю одну команду, чтобы сделать фиолетовый. Для этого нам нужно взять, как хотите. Я лучше доску. Так, и пишем. Так, вот что у меня получилось, чтобы это сделать. Вот такую вот команду пишем. Но лучше смотрите. Так. А нет, так не работает. Как-то так. Такая вот команда. Вот такая вот команда. Если вы хотите сделать чуть-чуть побольше, то вам нужно вот это тут переписать на, не знаю, на 20 тысяч. На 2000, например. Вот. Вот такая вот команда фиолетовый. Фиолетовая вот такая команда. Если вы хотите не кружок, а какую-нибудь типа линию, вот такую вот. Не понял. Вот такую вот типа линию. Как же это было делается? Во. Если вы хотите линию какую-нибудь, вот так вот делаем. И вот такая вот у вас появится линия. Ну а с вами был Король Боб. Всем пока!